пресной воды и соленой воды. Например, как это можно применять в Украине? Днепро впадает э, в Черное море, правильно? И, непр пресная вода там соленая. И при смешивании этих вод выделяется очень большое количество энергии, которое, в принципе, у нас никто не использует. Но если поставить между одной водой э, э, и второй мембрану, то за счет астматического давления вода будет проходить через мембрану и создавать определенный поток, который, из которого можно забирать энергию. То есть, то есть благодаря тому, что смешивается пресная вода и соленая вода, можно получать довольно-таки много энергии. Это экологический вариант развития событий. Кстати. Есть и куча других вариантов. Например, ну это не совсем с нашего университета, но, например, можно использовать полупроводники. Полупроводники, например, используются для того, чтобы развернуть э -э соединение. То есть создается определенная пленка полупроводника, которая получает определенное количество света в определенном диапазоне. И тогда выделяется энергия, и, на, и, это, и это количество энергии достаточно для того, чтобы расщеплять соединение. Сейчас эта технология, например, используется в самом моющихся окнах, так сказать. То есть из реализации свет падает на окна, и благодаря тому, что свет поглощается немного стеклом, которое на окнах, эта энергия, которая поглощается, потом выделяется, и все, что прилипло к окну, оно будет просто расщепляться. Поэтому уже больше не быстрые поставить такие окна и больше не используют таких людей, которые там лазят и и мой их измен. Фантастика. Фантастика. Сейчас в мембранах что? Больше приоритетная какая-то химия или биология, или это зависит от спроса на неорганические или органические? Я скажу без разницы. Кто, кто то не был, есть все-таки перекрытие наук, или как называется. На стыке, на стыке наук, да. что, Например, биологи найдут в себе работу, например, в мембранах в медицине. Хоть я и химик и химии инженер, но я, я тоже попал в медицину. То есть, в принципе, тяжело предугадать, Где ты на будешь работать, но тем, тем не менее, например, если ты биолог, то тебе будет легче работать, например, с мембранами, которые в медицине что мембраны, мембраны можно с помощью их сколько укориста мембран можно регулировать то можно регулировать мембраны так что там можно в них растить разные клетки естественно можно сделать еще можно сделать разницу пористой структуры в середине мембраны соответственно клетки будут разного диаметра у них будет раз, разный доступ к и далее. и поэтому можно создать например у нас есть человеческая кость Человеческой кость есть какая-то губчатая структура. Причем губчастой кости я могу, конечно, ошибаться. Более большая э, на поверхности и, и кость более плотная ближе к э, костному мозгу. Я просто нахожусь за жилогию, я, я тут прав и ошибаюсь. Ну, Но более-менее. С помощью мембраны можно создать приблизительно такую же структуру. Можно на них посеять клетки, например, и клетки будут потом, например, если сломалась кость, можно там поставить мембрану полимерную, можно посеять эти клетки, и постепенно они создадут такую костную структуру. Это один из примеров. Очень много мембран используется а в энергетике. Организм организм а, организм. На а вот это одна из главных проблем, с которой борется. То есть организм обычно замечает все, все народные тела как и отрываемые. А это, кстати, можно использовать кстати, для наращивания определенных сосудов. Например, недавно очень интересный проект был, что тело вживляли трубку, которая была полностью бионесовместима, то есть организм ее воспринимал как инородное тело. Соответственно, на этой трубке начиналась иммунная реакция. Эта трубка начинала обрастать ткани, которая должна была отделить эту трубку от всего организма. И потом, поскольку эта ткань уже наросла на трубке, это все вынимается, эта трубка снимается, и поэтому у нас у нас получается идеальная трубка, которая была создана из твоего же тела, которая полностью с своим телом. И ее можно использовать как сосуд, например, кровяной сосуд, который будет идеально биосовместим и идеально подходит для твоего тела. Тебя обжигает народное тело, ну оживить тебя телевизор. Что здесь такое? Да на самом деле оно не все так страшно, как на самом деле. Спасибо. <laughs> <laughs>